рилсы его, бля, сигары. Вот это, Но в жизни он не такой, ты же это понимаешь. Ну, я не знаю, с ним не общался. Это образ. 1,5 года назад мы с ним увиделись в VIP Motors, там, где я покупаю машины, там же и он покупал свою Bugatti. Он покупал не в шоуруме Bugatti, как он там говорит. Хуй бы ему продал Bugatti, прямо из шоурума Bugatti. Там wait-лист 5 лет минимум. Ну окей, так. И он абсолютно нормальный, адекватный чувак с понятиями. Просто это хороший образ, который хорошо работает. Да, конечно, больше, ну, я бы сказал, 70% из этого он, но вот эти все, знаешь, из ряда вон выходящие